На две недели никакие, никакого сладкого. Ставят в угол. Лишают компьютера. Иногда лишают прогулок. Мне не дают карманные деньги. Иногда бьют ремнем. Или оставляют весь день без еды, или не разрешают выходить из комнаты. Тата Моно на на, люби, на любую... Мою плохую привычку, сразу же... Я сделала что-то плохое, там, а она говорит, доча, сейчас получишь ремень по попе. Больше, мне больше укоряют, чем словами, мне это как бы неприятно просто. Меня не всегда наказывают за, за дело. Если не наказывать, то дети просто вырваться из-под контроля, начинают крушить, начнут крутить, крушить все и вся. Лучше просто учить детей и сделать замечания, просто чтобы они учились. Но обидеть это не самый подходящий способ, но ну, не самый лучший способ, по-моему. Детей этим только доводят до слез и все. И вот после таких детячих слив новина Вікторія Бекхем вирішила, що більше не народжувати. Троє для неї досить. Виною сьому важка остання вагітність. На початку співачці довелося швидко набрати вагу і піти пити купу пігулок. А під час виношування дитини в неї почалися болі у хребті та проблеми з ногами. Ризикнути здоров'ям повторно вона не готова. Але, зважаючи, не зважаючи на всі труднощі, молода.